Сделай громкость 20. Всем привет! Меня зовут Алина, мне 21 год. Я студентка 4-го курса Владивостокского университета. Родилась я на Сахалине, в маленьком городе у моря. 18 лет я прожила здесь. Что я такое? Зачем я? Почему я здесь? С самого маленького возраста я обожала модничать, одеваться. Сейчас вы скажете, ну все же девочки такие. Не все. Обожала снимать видео, обожала фотографировать, монтировать, вела блог в Инстаграме. Запрещенная в России социальная сеть, между прочим, ВКонтакте и других социальных сетях, которые появлялись и исчезали. Я здесь для того, чтобы познакомить себя с вами. И поступила на журфак, если кому интересно, и перевелась на менеджмент. Потому что я поняла, что журналистика абсолютно прикладная профессия, и я решила получить что-то более общее. Почему я выбрала непопулярный, неизвестный университет? Потому что для меня высшее образование – это стандарты. Стандарты что в МГУ, что в обычном универе, ты получишь одно и то же. И я поняла, что высшее образование, оно в целом для меня вообще никакой роли не играет. Но мои родители всячески меня убеждали сделать это. Мы уже миллион один раз поругались с ними на тему высшего образования и того, что я отчисляюсь. Вот есть прикол, что Sunlight каждую неделю закрывается, а я каждую неделю отчисляюсь. И чтобы потом, лет так в 25, не осознать, что отчитываем всю жизнь, учимся и ничего как бы особо не предпринимаем, я решила действовать решительно. Я думаю, я буду позориться безбожно просто. Я поняла, что мне нравится петь. Это незакрытый детский гештальт. Сейчас я расскажу почему. Наверное, лет в 6-7, когда я ходила на танцы в Дом культуры, нас пригласили на что-то а-ля прослушивание, и мы пошли с подружкой. Мы пошли, и нас попросили сразу спеть. Естественно, я пропела там что-то, у меня не хватило голоса или что-то в этом роде. И, по-моему, там были еще дети или преподаватель, кто-то из них надо мной засмеялся. И, как это обычно бывает, реакция, когда ты что-то делаешь, тебе не свойственное, что-то новое для тебя, и смех, ты замыкаешься, ты расстраиваешься, потому что, ну как ты сразу не пропела, как я замкнулась, я поняла, что, ну если у меня не получилось сейчас, значит у меня никогда не получится, и больше я не пробовала. Когда, если не сейчас? Если позориться, позориться по-крупному. Поэтому я начала заниматься вокалом. Пока я это делаю сама, я не буду ставить себе цель запеть завтра, запеть через неделю или через полгода. Нет. К 25 годам я хочу выступать на сцене. Прям очень сильно хочу. И буду. Я так решила. Второй момент это блогинг. Это будет развлекательный контент, или это будет что-то полезное, или это будет интервью, общение. Хотя кто мне мешает заниматься абсолютно всем? Оказывается, Сахалин, Дальний Восток, другое место, куда я перееду, кстати. О переезде чуть позже. И третий момент. Сейчас будет просто пушка-бомба. Вы скажете, вот это да, вот это она сумасшедшая. Это бизнес. Это развитие своих проектов, это работа в команде, это поиск команды. Сейчас мы ведем работу над одним проектом. Это туристический сервис для путешествий по Приморскому краю. То есть это такая точечная история. В команде нас трое. Мы безумно заряженные, яркие, харизматичные. Мы очень любим путешествовать, поэтому этот проект нас вдохновляет. 3 сферы, которые я планирую развивать в масштабе своей личности. Это музыка, это вокал, это блогинг. Это я буду показывать свою жизнь, свои развлечения, может быть, это будут какие-то скетчи, узкая направленность. И третье – это бизнес. Потому что я знаю, что такое 15 тысяч рублей зарплата в месяц. Пишите, кто вы сейчас, кем вы хотите стать, или кем вы хотели, но уже стали. Пишите, мне будет безумно интересно почитать. Это было вводное видео. Следующее видео будет о моем приезде домой сюда. Принимаю всех и каждого, абсолютно. Подписывайтесь, чтобы следить за тем, как я буду идти к уровню певицы, бизнес-вумен и блогера. Была рада быть с вами. Подписывайтесь, ставьте колокольчик. До встречи в новом видео. Пока!